Твоя судьба не здесь. Когда дни твои завершатся, я, быть может, вновь радостно приветствую тебя и позову на пиршество. Слава Богорожденному! Славьте его великой славой! Отсрочка для Алдуина закончилась, и наш давний долг ныне оплачен. Долгая ночь завершилась. Пожиратель мира мертв. Путь отныне свободен. Слава драконорожденному! Славьте его великой славой! Я буду ждать, друг, когда ты снова вернешься в зал Шора. Ты окажешь нам честь, когда вступишь в ряды воителей Сомгарда. Даже здесь, в Сонме Героев, немногие могут похвастать таким подвигом. Какая слава! Сами боги могут позавидовать выпавшей нам чести.
Ядыя! Пожиратель мира мертв. Будь отныне свободен. Когда захочешь воссоединиться с живыми, только скажи, и я отправлю тебя обратно. Возвращайся в Нирн с даром повелителя моего Шора, криком, который в час нужды призовет тебе на помощь героя Совенгарда. Зрут фур канорен. Займахи лост он дуль пармаху,
Алдуин был венцом творения нашего отца Акатоша. Да, необходимо было действовать. Алдуин улетел далеко с пути праведного в полон. Гордыня и опьянение от власти. Но я не радуюсь его падению. Зу-Тирас Аст-Охма. Он некогда был мне братом. Этот мир никогда не будет прежним. Возможно. По крайней мере, он продолжит свое существование. Гриклос Лейн. И, как я слышал от тебя, следующему миру придется позаботиться о себе самому. Фульнилос. Даже я не могу заглянуть за конец времен. Но я отвлекся. Кросис. Целос Митфадон. Старому Дова так легко впасть в меланхолию. Твоя победа велика, Сарот Кронгра. Она прокатится эхом по векам этого мира и отзовется в сердцах тех, кому дано видеть. Это твой триумф, Довокин. Но это не последнее, что ты запишешь на потоках времени. Тиранию пути голоса Партурнакса.